Что может сделать с окном мастер спорта по футболу? Надо же, я попал! А для установки окон нужен правильный мастер. Мастер пластика. Изготовление и установка окон, балконов, дверей из пластика и алюминия. Всего за 5 дней. Ремонт ПВХ окон и дверей. Мастер пластика. Звоните. 43 08 83. Компания Мастер пластика. Здравствуйте. Надо же, я попал! 43 08 83.